Приветствую вас на канале с пользой для здоровья. Бывают случаи, когда чихнуть неудобно, и люди пытаются подавить желание, закрыв нос или рот. Врачи же предупреждают, что прекращение чихания путем блокировки ноздрей и рта – опасный маневр, и его следует избегать. Это может привести к многочисленным осложнениям. Воздух в грудной клетке между легкими, перфорация барабанной перепонки и даже разрыв церебральной аневризмы. Также сдерживание процесса чихания повышает вероятность разрыва кровеносных сосудов в глазах, носу или барабанных перепонках. Как наглядный пример специалисты описали случай мужчины, который разорвал заднюю стенку горла, сдерживая чихание. 34-летний британец сообщил, что когда это произошло, он услышал хлопающий звук в области шеи. По словам врачей, пострадавший едва мог говорить и глотать и испытывал сильную боль. В редких случаях сжатый воздух может застрять в диафрагме, а это чревато коллапсом легких. Это тяжелое состояние, которое в свою очередь может привести к дыхательной недостаточности и даже остановке сердца. Поэтому, если возникло желание чихнуть, лучше чихайте, но делайте это правильно, обезопасив себя и окружающих. Отойдите или отвернитесь от людей, прикройте рот и нос салфеткой, чихните в нее и выбросьте салфетку. Советую посмотреть видео на нашем канале «Симптомы нового штамма коронавируса Пирола», а также 3 отличия штамма коронавируса Пирола от простуды. Благодарю за просмотр и поддержку канала лайком. Для того, чтобы узнавать больше полезной и важной информации для здоровья, подписывайтесь на канал с пользой для здоровья. Всего вам доброго, будьте здоровы!